достигнет зенита. Ночь птица проводит в гнезде, так как ее глаза не приспособлены для ночной охоты. И что касается ловкости, скорости, агрессивности и решительности, пожалуй, ни один другой пернатый хищник не может сравниться с ним. Сапсаны могут летать быстрее, орлы и совы могут ловить более крупную добычу, но ни одна из этих птиц никогда не могла сравниться с ястребом в охоте в лесу. А в открытом воздушном бою даже сапсаны никогда не добивались успеха против ястребов. Их ловкость зашкаливает, они очень впечатляющие хищники. К тому же ястребы имеют